Здравствуйте, сегодня будем потировать вот такие камни, камин. Вот это все вылеплено уже, прогрунтовано, добавлен черный пигмент, цемент. И сейчас будем это все красить, как бы потировать. Будем использовать, вот у нас поставались фасадная краска Регенстоп и цокольная. Стача у нас вот она уже такая, и это вот размешанная. Где-то перламутр будем добавлять. Будем вот потировать, сейчас оно досохнет. Будем показывать, как это все происходит. Вот льем в пасочку. Такая глиссировочка. Так проходим, потом немного другим цветом. Получается вот такая вот. Верха более светлые, низа более темные. Делаем, пока нам не понравится. Да, цвета можно добавлять, играться, добавлять любые. Перламутрика. Чуть-чуть для эффектика. Делаем так, чтобы разводов не было, от кисточки видно. И оно получается крест-накрест, да. И вот так потируем. Добавляем он еще, капаем пигмент. Остатки, более темный цвет налили. И играемся с тонами. Так более темнее, тут светлее, так весь камин. Все, покажу результат потом вам. И вот у нас процесс продолжается. Палитра красок. Краски, вот так вот делается все. Уже готовые камни. Ну, вот это все красим, потируем. Так вот это делается. Ну, конечный результат сниму. Вот у нас получились такие камни. Это конечный результат. Так они запотированы тем способом, который мы показывали. И вот оно все готово, каминное. Вот так вот это все выглядит. Краска с красителями, с пигментом. И такие камни с клеем. Все делайте. Удачи.